Эти женщины правили железной рукой и меняли ход истории. Барев, народ! Представьте себе, что в мире, где решали только мужчины, 5 армянских цариц доказали обратное. Их мудрость, решительность и бесстрашие поставили в тупик ни одного полководца и изменили ход истории. И сегодня я расскажу истории этих прекрасных 5 армянских цариц. Приготовьтесь, потому что будет очень увлекательно. Начнем наше путешествие с 1 века до нашей эры и царицы Эрата. В то время Армения оказалась между 2 гигантами – Римом и Парфией. Многие правители сдавались под давлением 2 сильных держав, а Эрата не только держалась молодцом, но и трижды возвращалась на трон. Сначала она правила вместе с братом Тиграном IV. Затем, после его смерти, объединила силы с Тиграном V, а в 6 году нашей эры вновь возглавила государство армян. И вот только представьте, в эпоху, когда считается, что место женщины за кулисами, она чеканила собственные монеты с надписью «Василиса Эрата», что переводится как «Королева Эрата», и силуэтом Арарата. Эти монеты не просто обеспечивали экономику, а заявляли, что Армения сильна и независима, и что ее лидером может быть женщина. Кстати, ученые до сих пор спорят, был ли Тигран IV братом Эрата или ее мужем. И если был мужем, то был ли ее союз с Тиграном IV браком настоящим или лишь политической уловкой? Это не ясно. Но ясно одно, что Эрата обладала невероятной стойкостью и тонкой дипломатией. Теперь перенесемся на 4 столетия вперед. Это 4 век нашей эры. И тогда к персидским полчищам добавилась чума, и в этой двойной катастрофе оказалась регенша армянского престола Парандзем. Ее муж, царь Аршак II, и их сын Пап попали в плен, а гарнизон крепости Артагерс оказался ослаблен той же чумой. Многие дрогнули духом, но только не Парандзем. Каждый день она обходила стены, вдохновляла людей и говорила солдатам, что они доблестно защищают родину и свои семьи. Она защищала крепость Артагерс до конца. Говорят, что возле крепости ударил источник, названный ее именем, и каждый, кто хотел иметь хоть долю решимости и мужества Парандзем, шел в воду к источнику за этой решимостью и силой. Когда же персы все-таки штурмовали и взяли крепость, о дальнейшей судьбе Парандзем хроники расходятся. Одни описывают ее мучительную казнь, а другие – плен и унижение. Но и та, и другая версия подчеркивают одно и то же, что эта женщина не склонилась перед врагом и оставила после себя легенду о несгибаемом духе армянского народа и в особенности армянских женщин. Друзья, канал «Сердце Армении» открывает для вас удивительный путь армянского народа с самого его основания, от загадочного этногенеза до наших дней. Мы рассказываем о древних богах, великих царях и ключевых событиях простыми словами, без политических искажений, делая историю понятной
каждому. Сейчас мы готовим новые выпуски, которые будут еще интереснее, ведь чем дальше развивается цивилизация, тем более захватывающим становятся события. Подписывайтесь на канал и станьте частью нашего большого сообщества. А если хотите поддержать проект донатом, вы это можете сделать через ссылку или по QR-коду. Также вы можете поддержать канал через спонсорство и получить доступ к эксклюзивному контенту, который мы будем готовить специально для наших самых преданных зрителей. Следующая история о королеве Киликии Изабелле или Забел. Ее отцу пришлось уйти из жизни, когда ей было всего 3 года. Представьте себе ребенка, который унаследовал корону огромного королевства. Забел не играла в куклы. С юности она училась дипломатии и военному делу. Ее первый брак с Филиппом Антиохийским привел к его погибели и недоверию знати. И тогда Изабелла заключила союз с Гетума I, скрепив династии Рубинидов и Гетумидов. И тем самым она сохранила мир между Византией, крестоносцами и даже монголами. Она лично подписывала грамоты о передаче крепостей Тевтонскому ордену, вела переписку с папским престолом и умела лавировать между амбициями разных старших братьев Европы. Благодаря смелости и уму Изабеллы Киликия пережила не одно испытание. А теперь вернемся в эпоху Рима и Понта. Клеопатра Понтийская, дочь Митридата VI Евпатора и законная царица Великой Армении, как жена Тиграна II Великого. Ее роль выходила за рамки церемонии. Под ее влиянием сыновья задумали переворот против своего великого отца, а римские историки писали о ней как о хитрой интригантке. Но современные ученые предполагают, что большая часть этих историй всего лишь римская пропаганда, призванная очернить восточные деспотии. Истинная Клеопатра умела не только влиять на придворные интриги, но и рожать наследников, укрепляя династический союз Понта и Армении на десятилетия вперед. И, наконец, Зенобия, иберийская принцесса, чья судьба сродни древнегреческому мифу. В 51 году нашей эры ее муж, царь Радамист, после вмешательства парфянского царя в политику Иберии, бросил ее в реку Аракс. Радамист рассчитывал, что она утонет. Но Зенобия выжила. Пастухи армянского царя Тардата I нашли ее, перевязали раны и доставили в Арташат. Там царь Тардат I не только принял ее ко двору, но и уважал ее как себе равную. Он принимал ее мнение в учет касательно определенных политических решений. Этот эпизод олицетворяет женскую силу не только как выживание, но и как сохранение чести и достоинства в самых суровых испытаниях. Легенда о Зенобии вдохновляла поэтов и художников на протяжении веков, а сегодня ее имя напоминает нам о ценности внутренней стойкости. Итак, эти 5 армянских цариц доказали, что настоящее лидерство — это ум, воля и готовность к действию, а не просто насилие. Напишите в комментариях, какая из историй впечатлила вас больше всего и каких еще армянских цариц вы знаете. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить следующие топы историй. Спасибо, что были с нами. Менак Баров.